Следующий вопрос. Распустить муниципальную варту. Почему мы опять поднимаем этот вопрос? Анатолий Алексеевич сказал о том, что вот ну, этот вопрос уже решен и уже голосовали. Да, вы знаете, что у нас 38 депутатов. То есть для того, чтобы, скажем так, железно был вопрос обоснованный, да, то есть чтобы не было никаких вопросов у жителей города, то это должно не меньше 20 депутатов проголосовать за решение этого вопроса. Мы с вами прекрасно знаем, что когда было голосование, только 17 депутатов проголосовало против распуска. 10 проголосовало, чтобы распустить, и 5 человек воздержалось. То есть у нас все равно опять-таки закрадывается сомнение, что именно манипулируя, манипулируя своим служебным положением, было проведено так, чтобы эта муниципальная варта осталась. Осталось. Мы не против ребят, которые работают в муниципальной варте. Просто если бы там муниципальная варта работала и ребята получали с этого именно то, что идет с муниципальной вартой, но ну мы прекрасно знаем, что такие как муниципальная варта, такие как охранное бюро, открыт, открываются для того, чтобы просто отмывать бюджетные деньги. Почему-то охранное бюро, которое открылось, оно зарегистрировано в Днепропетровске. Опять-таки, то есть, то есть налоги, которые идут на это охранное бюро, джеб оно зарегистрировано не пропитано. То есть, опять-таки, деньги, которые с нашего городского бюджета выходят, они в наш городской бюджет в виде налогов не возвращаются. То есть, они все равно выходят отсюда. И сделано, видимо, для того, чтобы мы не смогли проконтролировать, куда они пошли, сколько оттуда отката пошло и куда пошла эта сумма. Мы выступаем именно против этого. Мы не говорим о том, что не нужно патрулировать, не нужно дежурить. Нужно. Но просто если бы эта сумма, которая выделяется, шла именно для города. Именно от этого была польза городу. И создавались именно реально рабочие места. А так посчитайте, 16 человек муниципальной варты обходятся нам 4 миллиона. Значит, если создать еще в 10 раз рабочих мест больше на 60 человек, это нам надо получается 40 миллионов, да? Понимаете, 40 миллионов гривен надо для того, чтобы создать. А на 100 человек, получается, нам надо 100 миллионов. Когда у нас 100 миллионов, скажем, в месяц сейчас не выходит. И какое-то создание рабочих мест. Понимаете, то есть, ну нереально, чтобы на 16 человек, на 16 человек, пошли такие большие расходы. Вы, мы выступаем именно за это, за то, что просто через, используя муниципальную варту. А для этого используется именно тот руководитель, тот директор. Некоторые тут мне говорили, ну пускай поменяли бы Тищенко, пускай поменяли бы там середу, не ставили бы их. Так они не поставят другого, потому что смысл был именно открыть, именно через них, для того, чтобы не кормить с рук этих людей. Для того чтобы через них, через них можно было отмывать бюджетные деньги и плюс нас с вами держать в напряге, чтобы, чтобы активисты боялись выйти на, на мирную демонстрацию и проявить и высказать свое мнение. То есть мы именно против этого выступаем, чтобы просто люди понимали, что мы не выступаем против людей, которые работают там, против тех людей, которые реально пришли, реально хотят помочь городу, которые реально смотрят, переживают. Я уже до этого говорил о том, что. Не нужно смотреть, что молодой человек пьяный на Новый год чуть не умер, а нужно смотреть, почему это получилось. Это получилось, потому что, возможно, он употребил некачественное спиртное на ливайках, которое опять-таки крышуется с помощью именно муниципальной варты. Потому что молодежь вся, которая у нас есть, она не может быть задействована на других ни в кружках, ни в спортивных секциях. И говорят, а вот спортивные секции на полигоне ФСК Шкуренко бесплатные. Ну, почему-то, если там, где бесплатное, то там единицы, которые могут посещать. Вы посмотрите, сколько стоят кружки, гимнастики на этом. Вы посмотрите, сколько стоит каток на полигоне. Вот каток убыточный, конечно, 70 гривен поставили за одного человека, чтобы человек приехал, покатался на катке. Скажите, в наше время, когда у нас кризис, пандемия, каждый, может себе позволить человек прийти 70 гривен отдать для того, чтобы покататься на катке? Почему нельзя было найти, изыскать средства для того, чтобы это было или удешевить, или хотя бы сделать как-то, чтобы какой-то период люди могли приходить и благотворительно кататься на этом катке. Ну да сюда, вот тут же мужчина сидит. Мне надо документы сдать, позовите при кого -то. Ну вот, чтобы я сдал две бумажки. А можно уйти в масочку? Можно. Да, сейчас один. Вы тоже. Зафиксируйтесь, на видео, как вы стоите без защиты. Я инвалид третьей группы. Я задыхаюсь Инвелия по легким. По легким, да. Поэтому, да. Поэтому я, я не буду... Кто, кто, кто вы такой? Да, представьте сами, чтобы я вам... И то есть, -то себя, а то да. заражение коронавирусом. Вот не маску, а если я сейчас упаду, ну, у, меня как в... как кармане... у меня в, тут кармане... в кармане, Бередуал. меня в кармане я задыхаюсь. Это, это, если я сейчас то, упаду, хорошо. надену эту маску. Вы, а, вы, вы будете, вы будете скорую вызывать? Я вам СЛР сделаю, если что. У меня есть доминическая подготовка. Спасибо за ваш СЛР. Мне вот интересно, вам пацаны самим не противно тут стоять? Ну, да вам С вами сейчас рядом противно. Да, сейчас. Ну, да, Можете вас... выйти, пожалуйста? Да, да, да воняет немного, по честно. Да, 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 да. Потерпи. Потерпи чуть-чуть, потому что это ж от тебя воняет. Да нет. а, ты не на ЖД работаешь, нет? Ты не на ЖД работаешь, стрелки так бросают. Хорошо получается. Да я не знаю, где ты работаешь. Я везде. Я не вижу, где ты стоишь, да? Не, ну а чё, посмейте, что это ж смешно. Возможно. Вот смейся, ты ж молодец. На стрелочником тоже будет смешно, наверное. Да? Ну да. Ты ж патріот Украины, правильно? Ну вот ты ч тебе, так. Да. Вот ты от мене, да. За тебе ПЗЖ голосує, так? Не, не кого. — А чого? Ж Никто не? За мене Именно за него целий блок ПЗЖ голосує. Не? За него да. і все. Да. За вашу цю вот контору все. За яку? Ну за яку? яку? і джепів. А при чому з муніципалів і джепів? А при тому, що ми знімали хлопців, які сказали, що вони працюють за сумісництвом. Да. Такий подивитися. А коли ви Прям Так і сказали. Коли? І речі, так і сказали, За сумісництво. Прямої речі так. Прямої речі циртирують. А ми ви щось переделали. Я не знаю, що а ви там переділили. Ні, не, не ми, ви. Я вам сказав те, що я сказав, я за засвітував відповідальність. Всіх. Да? Ну щось ви не відповіли і патріотам, і, і націоналістам, по сумісництву і тим, хто воював, і волонтерам. Щось не змогли відвідати. Я відвітив. Що ви відповіли? Ви стояли і... І коли, і коли чекали вони, ці націоналісти. — Кстати, Юра, це, правда, що говорять, що, що ви ездили воняло. в Крим делать масаж? Это правда? У вас есть дух? Так, так, ну от говорят, ну говорят, що у да, вас да, попучковали, Це правда. А чого ви так Чого Ну а чого? А я не обзываюсь, я просто позволю, що говорять. Вершина ага. лично у вас. Так, говорять. Говорять. Підтверджень немає. Докажи. Нам треба. Да, так Как мы очередь, <свеч> в что а сегодня <свеч> нам требуют документы. Так. <свеч> ну, за у за <постите> А на а митинге А что у нас на <постите> митинге? Кстати, по Юра, по мы встретили вчера бомжиху, которая держала ваш баннер. Она сказала, что вы им платили по 200 гривен, это правда? А что по 200 гривен? Мы же по 200 долларов. Ну, она даст, когда знаешь, сколько вы платите. Люди, которые с вами стоят, говорят, что вы им за это деньги платите. Я скажу, говорю, кажется, у вас лично вершина чпокает.

кого Давайте. Ну, мне ну, сказать, что ну, еще. Я тебя прошу. Все, я или все. Не Ребята, потом Так а ты, ты, его друг? Может, <свеч> <свеч> ты за него ответишь? А что случилось? <свеч> что случилось? Он сказал, что, что, что у меня <свеч> Я, так сказали, я сказал. Да, ты только что на камеру. Не Да? Не сказал, что там не Лично вас никто не Правильно? Да? Я не сказал. не сама что вы толкаете? Что вы толкаете? Что ты толкаешь? Услышьте вот меня? меня? Молодные люди, услышьте вот меня? Здравствуйте Давайте не будем вступать в зловестные конфликты, провоцировать друг друга, Давай. нарушать публичный порядок. Давайте, я Вы подали бумаг... да. Бум... бумаги свои. Да. Все. Провоцировали Давайте. вы меня. Вы не поняли. Вы вели кажут, диалог что, друг с другом. Кажут. Не надо здесь, здесь устраивать и нарушать публичный порядок. Я сгоден, Все. Я, сгоден. Я, сгоден. я сгоден. А вы ж полициан, да? Так вы ж по -першу Не полицей, Вы стояли полицей. в стороне. полицейский. Вы стояли в стороне и, и наблюдали, а потом вмешались. А вы же маски. Посим, Потим и шелочи. Да. да. Пошли. Ну а? что-то хотели а? сказать, добавить? Я?